Иду где-то по Демержи. Снимать сильно не получается, так как дорога мокрая, мокрый снег, облака мокрят. Там где-то Демержи, там где-то Хабхал. Ну, короче, по ветру. Ветер с моря дул, облака летят серьезные, такие прохладные. Рукавицы мокрые у них. Короче, экстрим есть. Пытаюсь дойти до Хабхала. Блин, компас не взял, а в облаках ориентироваться только по сопкам по этим. Ну, сопки я помню, и край обрыва я помню. А лески тут попадаются разные. Так что вот. Всем привет. А, ветер еще сдувает рюкзак. Ух, такой парусный. И дует прямо, крепко.